инженер-строитель, конструктор, архитектор у меня написано Товарищ. в дипломе. Да. Но вообще я конструктор. Я просто влюбилась в этот маленький городок. Да. Средний возраст жителей в Арсеньеве в то время был примерно 3-4 года. Это был молодежный прекрасный город. Угрожали, да, и грозились взорвать редакцию. Потом наступает, такое блаженство. То есть ты когда идешь в проем, а потом еще, когда начинается свободное падение уже. Зритель мой, здравствуй! Сегодня о самом главном и интересном, о человеческой жизни. Мы поговорим с главным редактором информационно-издательского комплекса «Пульс. Северное Приморье» Жанной Чекризовой. Здравствуйте, Жанна. Здравствуйте, Александр. А вас как удобнее, по имени или по имени-отчеству? Мне удобнее по имени. Кстати, об имени. У вас редкое имя для вашего поколения. Все были Вали, Кати, Светы, а вы Жанна. Почему вас так назвали? Мама прочитала книгу про Жанну д'Арк, впечатлилась и дала мне такое героическое имя. Вам всегда комфортно с этим именем жилось? Или Да. хотели поменять когда-то? Нет, никогда. Мне нравится. А мама была читающим человеком? Очень читающим. Она была из простых. Она работала всю жизнь в торговле продавцом. Просто так получилось в семье, что она не смогла получить образование. До войны семью репрессировали. Маму с 6 детьми, они жили в Дальнереченске, Иман раньше назывался. Дедушку, ее маму забрали в 1937 году, он работал на железной дороге. А их в течение суток выселили на прииск незаметный. И, естественно, никакого образования она не получила. А потом началась война, пришлось рано работать. Она работала с 15 лет уже вгружена в депо. Потом переехала в Владивосток, тоже надо было работать. То есть учиться возможности особой не было. Так она и пошла по жизни. Хотя она была очень читающей. У нас дома была хорошая библиотека. Она прямо создавала коллекцию. И у нее было прекрасное логическое мышление. Я думаю, если бы она выучилась, если бы была такая возможность, она бы могла работать следователем вполне. И вы были читающей девочкой? И я была читающей девочкой. Чекризова Жанна Дмитриевна родилась во Владивостоке в 1957 году. После школы поступила в Дальневосточный политехнический институт. В 1984 году получила диплом инженера-строителя и удостоверение корреспондента газеты. С 1979 по 90-е годы работала в Арсеньевской авиационной компании инженером-конструктором. С 1990 по 2003 корреспондентом, зав. Отделом молодежи и спорта в редакции общественно-политической газеты «Восход», город Арсеньев. В 90-е годы в течение 10 лет вела клуб «Эрудит» для старшеклассников Арсеньева. В 2003 году основала и возглавила частное издательство «Пульс» и газету «Пульс Арсеньев». Член Союза журналистов России, заместитель председателя клуба редакторов Приморского края, победитель и лауреат целого ряда краевых конкурсов и викторин. В 2021 году стала лучшей на всероссийском конкурсе Союза журналистов России «10 лучших статей года», а в 2022 призером конкурса «Год экологии» в Сочи. Мастер спорта по парашютному спорту, абсолютная чемпионка Приморского края, чемпионка всесоюзных соревнований ДОСААФ «Крылья Родины». Вообще вы каким ребенком были? Послушным или с характером? Я была и с характером, но я была правильной девочкой. Что значит правильно? Правильной, я понимала, что надо вести себя хорошо, что надо хорошо учиться, что надо заниматься общественной работой, что нельзя делать плохие поступки. То есть вот так меня воспитывали, настраивали прямо с раннего детства. Вы сказали, что мама из репрессированных. Вот сегодня у нас такая тенденция, по последним соцопросам, 38% россиян поддерживают, чтобы вернуть памятники Сталину, улицы Сталина вернуть и его имя. Как вы к этому Я не относитесь? могу этого поддерживать. Этот вопрос, конечно, глубже намного вообще о нашей истории. Я ее хорошо тоже старалась изучить. Я думаю, что 17-й год это была все-таки огромная ошибка для нашей страны. Да. Я понимаю, что многие сейчас ностальгируют по тому времени, кого-то не коснулись репрессии. Но вот мою семью коснулись репрессии, и я знаю изнутри, насколько это плохо. Когда дедушку Николая Величко реабилитировали, он вернулся из лагерей,
По сути, жизнь была испорчена у семьи. В жизни как напрочь. спички ломали. Да, жизнь была поломана. Он вернулся, у него не было одного глаза, у него были отбитые почки. То есть он был такой весь... Глубоко больным человеком. Глубоко больным и депрессивным уже к тому времени человек. Он не вернулся в партию. Сказал, что партия его предала, он был партийным. Вот. И мама мыкалась. С 13 лет она работала в няньках на этом прииске. Они там помогали, мыли золото за копеечки, голодали. Миллионы судеб. Миллионы судеб – это страшная история в нашей жизни. Хотя, конечно, у нас была индустриализация, да, мы на этом выжили, на этих костях. Но общество построено на костях, Правильно, это на плохо. костях. Это плохо. Побитое поколение. А где ваше детство прошло? Мое детство прошло в Владивостоке. Я здесь... Городская. Да, я до 22 лет, до окончания вуза, я жила в Владивостоке. Вы в каком году оканчиваете школу? В 1974 году. Такой Советский Союз, крепкий Леонид Ильич у руля и миротворец неустанный. И куда пойти учиться, как тогда говорили? Да, это был очень сложный вопрос. Я считаю, что с профориентацией было очень плохо. И вообще делать выбор профессии после 10 класса, как нам говорили, на всю жизнь. В 17 лет. В 17 лет Когда это ветра очень в голове сложно. дуют, просто не то слово. Ну, нет, еще не жизненный опыт, вообще понятия нет. Я помню, к нам приходил строитель со стройки, что-то рассказывал, потом был конкурс защиты профессий, и мы, значит, танцевали танец строителей и маляров. Вот это была вся наша профориентация. На саму стройку, чтобы показать, что там такое, нас не водили. Но все равно, понимаете, мозг так устроен, природа дала, что у меня одинаково развита и техническая часть, и гуманитарная. И это создавало проблемы. То есть мне все нравилось. И физика, и математика. Борьба была. Да, борьба была. И я не знала, куда. Мне все нравилось. И в журналистику хотелось. Прямо вот с детства хотелось. Было несколько причин. У нас была очень хорошая учительница русского языка и литературы. Мы издавали школьный журнал «Юность». Я училась в 28-й школе, это на Дальзаводе. И школа была очень сильная. Она была не профильная, но там были очень хорошие учителя, сильные и гуманитарии, и технические. Английский язык у нас был прекрасный. И вот металась между журналистикой. У моей подруги отец был журналист, и он сказал: девочки, не надо идти на журналистику сразу после школы, потому что вас там сломают. У вас нет еще жизненного стержня, у вас нет жизненного опыта, и вас заставят писать так, как надо, а не так, как вы умеете. А я писала очень хорошо сочинения в школе. Бытовой вопрос перевесил. Мне надо было решить квартирный вопрос для моей семьи. И я пошла на строительный факультет. Потому что мы жили в старом-старом доме. У нас была комната 15 квадратных метров с печкой. А строителям давали жилье? Да, строителям давали жилье. Очень быстро. И я не одна такая была на нашем строительном потоке. То есть пошли... Вы по диплому инженер-строитель? Инженер-строитель, конструктор, архитектор у меня написано Товарищи. в дипломе. Да. Но вообще я конструктор. Да. Но все равно журналистика победила. Журналистика победила. Еще так получилось, что когда поступили в институт, в ДВПИ была очень хорошая газета «Политехник». Редактор Александр Сеин, профессиональный журналист, вел. И была такая форма обучения, дополнительно получить можно было профессию в то время на факультете общественных профессий. Да, был такой. Да. И вот я пошла в редакцию газеты «Политехник», и параллельно со своей основной специальностью строительной я получила удостоверение, не высшее образование, удостоверение корреспондент газеты. И 5 лет я писала в газету «Политехник». Вы живете в Арсеньеве. Сколько лет? Ну вот с 22 лет уже 44 года. А почему девчонка городская с краевой такой столицы, с прекрасного Владивостока выбирает, ну, условно говоря, одноэтажную жизнь? Хороший вопрос. Мне очень жалко было расставаться с Владивостоком. Догадываюсь. Да. Но, с другой стороны, первое, мне надо было уехать от родителей
с которыми я жила, и стать взрослой, самостоятельной. Мне это очень хотелось. А второе, я начала заниматься спортом парашютным еще в Владивостоке, в Дальневостокском аэроклубе. Увлеклась очень сильно. И аэроклуб здесь был, конечно, слабенький. Ну и погода не для парашютного спорта. А в Арсеньеве в это время был очень сильный, прямо мощный аэроклуб при авиационной компании «Прогресс». Мы туда ездили на соревнования. Потом мы ездили туда со студенческим театром «Миниатюрную Марину». Я просто влюбилась в этот маленький городок. И средний возраст жителей в Арсеньеве в то время был примерно 3-4 года. Это был молодежный прекрасный город. Туда ехали специалисты со всей страны. Из Москвы, из Казани, авиационные институты ехали. И вот вся эта атмосфера, и недалеко от родителей в том числе, сел на поезд и приехал. Ну что, 300 километров рукой подать? Не круг, Абсолютно. да. Для дальневосточной собаки 100 километров не круг, не круг. согласен. Ну. И вот так и прижилась там. То есть стала заниматься спортом, вышла замуж, построили семью, и вот как-то пошло-пошло. А потом перешла вот в редакцию городской газеты, работала. А с 2003 года уже мы с друзьями выкупили «Северное Приморье», уже как частную газету, как бизнес. И вот пошло дальше. Так я и осталась. И, в принципе, мне нравится. В маленьком городе даже для семейной жизни жить проще. А для профессии сложнее? Я приехал в командировку, написал и уехал, и больше не вернусь. А вы написали материал, а вам с этим человеком по одному тротуару ходить? Да, в этом есть сложность. В этом есть сложность. Причем, чем глубже туда, в деревню, тем, да. Чем жиже асфальт, тем сложнее работать, условно говоря. Вот да, в этом в человеческом да. аспекте. А с другой стороны, интереснее, когда напишешь про какого-то человека, а его многие знают в городе. И уже как бы молва, да, из уст в уста: о, там про Ивана Ивановича написали в газете, почитайте, очень интересно. Хотя, конечно, когда бывают конфликтные ситуации или пишешь что-то критическое, острые какие-то да, потом темы. очень Всегда трудно. кто-то обижен. Обижен, да. Я помню, был такой случай, когда только появились центры занятости, и они отслеживали, кто работает нелегально, допустим, стоит на учете в центре занятости, а в это время где-то вот работает. И они таких людей вылавливали, и доходило дело до суда. А я в то время в том числе освещала вот криминальную хронику, они пригласили в суд, чтобы написать вот как показательный пример, что, ну, предупредить людей, что нельзя так делать, да. И я написала материал из этого суда. По-моему, я не писала фамилии даже, но город маленький, все друг друга поняли. знают. Да. И после этого меня встречает вот герой моей публикации, естественно, обиженный, и сказала: вы знаете что, вот отец прочитал вашу статью, у него случился инфаркт. Мне, конечно, было очень-очень неприятно от всей этой истории. А с другой стороны, я подумала, ну, ветер же дует не потому, что флюгер крутится, а наоборот. То есть, если бы ты не совершил вот этот свой проступок, не постарался бы обмануть там государство, да, тебя бы не позвали в суд, и не было бы статьи. Я констатировала факт, и в данном случае, да, я обидела, допустим, человека, он остался обиженный, но все это идет на благо обществу. Согласен. Ну, по-другому как. А вам в профессии ближе роль прокурора или адвоката? Даже не могу сказать. Наверное, не прокурора, наверное, больше следователя. Да. То есть мне интересно расследовать. Кстати, у вас много журналистских расследований. Жанр редкий, опасный. И, по-моему, в чем иногда, кажется, даже он уходит, этот жанр. Он уходит именно потому, что он опасный. Потому что люди как бы берегут себя, журналисты. Это прямо в упрек я им говорю, я даже своим в упрек говорю, когда они говорят: ой, нет. Я не буду. Мне спокойствие типа дороже. Тебе спокойствие дороже, ищи другую профессию. У нас неспокойная профессия. Это кажется так. Одно дело пойти на мероприятие, там, где пляшут, танцуют, да, а другое дело взять серьезную тему и копать ее, копать, и докапываться до истины. И раскопать. Вам угрожали? Угрожали, да, и грозились взорвать редакцию в 90-е годы, потому что когда появился только бизнес, мы еще не знали, что такое там крышевание и так далее. Предприниматели обращались в милицию, милиция ничем не могла помочь. Они обратились в редакцию. Мы пошли, поговорили, написали. После этого пришла, значит,
Крыша? Местная крыша, да, в редакцию. Орали, кричали, что все вы тут скоро плакать будете. Ага. Еще одна такая статья. И мы вас всех да, тут и убьем, мы вас зарежем тут и всех, взорвем. да. Что у нас в редакции? У нас там одни женщины Конечно. в основном были, да, им было страшно. Вот. Ну, мы обратились в милицию уже через свои каналы, через связь. Вот, я говорю, что писать заявление, что, ну, вы Заступились напишите. за вас? Да, заступились. Ну, как говорят, мы с ними поговорим, чтобы они к вам больше не лезли. Я говорю, вы вообще оборзели, уже на редакцию наезжают. Вот, ну, мы все равно продолжали писать. Я понимаю, что это такой нарост на теле общества. Не знаю, можно ли вообще от него избавиться, ну, в этом строе, да? Несовершенной нашей жизни. Нашей несовершенной жизни. Это же мировая проблема, не только наша. Не Вы значит- сегодня расследованиями занимаетесь? Я занимаюсь сегодня расследованием. Несмотря на то, что я и директор, и главный редактор издательства, я люблю писать. И периодически я беру какую-то тему, чтобы перо не ржавело, и занимаюсь ею. Особенно, когда меня зацепит. И вот последнее журналистское расследование было это по нашему ЖКХ. К нам в город в Арсеньев пришлые люди, скажем так, с аферистским уклоном. То есть они нашли лазейки в законе, где можно подавать иски, огромные иски, по 2, по 3, по 5 миллионов на организации за какую-то там мелкую провинность. То есть расчет по трубе шел. И там огромные миллионы. И наши предприниматели, руководители стали жаловаться, что это вообще за беспредел творится. И так получилось, что и на нас тоже иск подали, на нашу организацию. За то, что мы там какие-то показания счетчика якобы не подали. Вот. И мы стали отстаивать себя. И получилось так, что я и как директор со своей проблемой окунулась в эту ситуацию и посмотрела на нее изнутри. Вокруг нас, вокруг редакции организовалась... Анатомию всю эту Да, посмотрели. анатомию изнутри. Образовалось общество из обиженных предпринимателей. И получилось так, что редакция стала как бы вот таким основным. Плюс еще опора России очень хорошо помогла, которая стала защищать Победили? бизнес. И я суды выиграла. Не все довели суды до конца, некоторые еще до сих пор продолжаются, но вот больше года их у нас уже нет. Мы их выжили из города. Но я написала большое журналистское расследование, и оно вошло в 10 лучших статей года. Есть такой конкурс, который проводит Союз журналистов России. Приятно. Да, приятно. Когда коллеги тебя оценивают, Коллеги, это вдвойне да. приятно. Видите, журналист, он не только должен описать, что это изнутри, да, он должен дать, вот к чему сейчас сводится роль газет больше, он должен дать полезную информацию для людей. Потому что новости, всякие там фотографии сейчас очень быстро идут в интернет, в соцсети, и все новости можно быстро прочитать там. А вот, Но вот если эта часть вас работает. текст захватил, вы Вот его если прочитаете захватил, и в конечно. телефоне, и в компьютере. Если он захватил, вы не то да. успокоитесь, пока не Да. прочитаете. Вы чемпионка Приморского края по парашютному спорту, это правда? Да, это было еще в 80-е годы. Ну, когда это было? только... Да, это было. И у вас 1800 прыжков с парашюта? Да, я мастер спорта, и я была в сборной Приморского края. Команда была Арсеньевская, мы представляли Приморский край. И мы очень много ездили на соревнования по СССР, на различные. И проводили в Арсеньеве всероссийские соревнования. И трижды наша команда становилась чемпионом всесоюзных соревнований «Крылья Родины». Это соревнования среди команд ДСАФ по парашютному спорту. Жанна, ну что такое прыжок? Как шагнуть в эту бездну? Ну, это прекрасное ощущение. Первый раз вообще не страшно. Да ладно? Да, я всем советую, прыгните один раз. Второй раз страшно. Вот. Первый раз ты идешь на любопытстве, и организм еще не понимает, что сейчас с ним будут делать, да? А второй раз уже идешь, организм уже понимает, что сейчас его будут... чего боится организм второй Организм, раз? самосохранение, он понимает, что ты можешь вообще-то как бы не вернуться. Какое-то время, несколько прыжков идет вот на преодоление себя, потому что жутко страх. А потом наступает переломный прыжок, когда ты вот пересилил себя, и организм успокоился. А потом наступает, такое блаженство. То есть ты когда идешь в проем, а потом еще, когда начинается свободное падение, уже постепенно к этому учишься, и когда ты владеешь уже своим телом и летишь, и можно собирать фигуры, вот, и уже улыбаешься в воздухе. И что, сердце не летит куда-то вниз? Сердце в не пропасть? летит, уже не летит тогда сердце, тогда наступает очень приятное такое вот вдохновение. Вообще, возвращаясь к профессии журналиста, я очень много писала про парашютный спорт, и тоже очень многих людей этим заразила.
То есть Арсеньев – это вообще такой прыгающий город. А женщине трудно принимать возраст? Да, был такой переломный период после 50, когда мне стало страшно. Но потом я поняла, что возраст, он все-таки в голове. В голове? То есть, да. То есть если пореже заглядывать в паспорт и побольше заниматься собой, физической формой, интеллектуальной, то есть не останавливаться и ставить себе цель, то есть не толстеть, и ставить себе цель держать себя в форме и прожить подольше, то можно продлить себе, ну, если не молодость, то, по крайней мере, средний какой-то возраст. Я не ощущаю своих, сейчас мне 66, я этот возраст совершенно не ощущаю. А что у возраста есть хорошее? Ну, во-первых, выросли дети. Ты уже не несешь вот этого груза ответственности, что тебе их надо кормить, лечить, учить. Появляется такая, знаете, вот свобода. Свободы да. Больше. Есть внуки, но это дети моих детей. То есть я приехала, помогла, где-то поддержала. А где малая не приехала, они сами справятся? Да. Да, то есть вот это ощущение такой свободы, что можно еще что-то сделать, то, чего ты не успел в юности, потому что там было все посвящено семье и детям. А сейчас можно вот успеть, попутешествовать. Я в Европу поехала первый раз в 60 лет. Я в 60 лет первый раз полетала в аэродинамической трубе на тарзанке в Таиланде после 60. Когда многие говорят, уже все поздно, а вы все начинали только. Да никогда ничего не поздно. Не поздно. Нет, у меня еще очень много планов. Я сейчас пишу повесть о моей маме, ну, пишу пока в стол. У меня почти готова книга о моих путешествиях. Ее только осталось, ну, дособрать и издать. Такой вопрос задам. А когда вы последний раз плакали? Ну, не так давно. Я, да, встретила свою первую любовь. Поняла, что мы оба поняли, что мы тогда очень сильно ошиблись, что не пошли по жизни вместе. И тогда я плакала. А любовь есть на свете? Или Да. это все придумали Нет. поэты, писатели? Не придумано, это есть. Есть на свете. Я это знаю. А вы хорошая мама? Я хорошая мама. Больше того, я хорошая теща. У меня замечательные зятья. А как быть хорошей тещей? Он же чужой. Все равно чужой человек приходит в твой дом Вот если и забирает твоего ребенка. Ну, если ты ставишь барьер, что это пришел чужой человек. Ведь моя дочь его выбрала по каким-то качествам, да, она в него влюбилась. И вы видите ее счастливые Да, я глаза. вижу ее счастливой. Почему я должна говорить, что он чужой? Тем более у меня нет сына. Я в ЗАГСе говорю, будешь моим сыном. На ушко, шепотом, когда поздравляю. И человек сразу это воспринимает по-другому. Мне не надо называть мамой, но у нас я никогда не лезу с советами в их семью, в их семьи две. Не прихожу без стука и помогаю, когда что-то действительно нужно. И я отношусь к ним как, ну да, как к сыновьям. Блиц-вопросы. Что для вас отдых? Отдых – это смена деятельности, потому что просто вот лечь отдыхать я так не умею. Вы употребляете ненормативную лексику? Очень-очень-очень редко, если мне надо ругнуться. А когда надо ругнуться? Ну, когда допекли. Когда допекли. Ну, и стараюсь не при людях. Ваше самое трудное решение в жизни? Самое трудное решение – это, наверное, все-таки развод первый. Ситуация зашла уже так, что надо было менять жизнь, и это было очень трудно, потому что дети еще были маленькие. Жалеете об этом решении? Нет, нет. Ваш самый безумный поступок? Или один из безумных? Ну, я понимаю, ну, даже так не могу сказать. Я, знаете, как стараюсь все обдумывать. Безумный поступок был, когда я в детстве, в 10 лет, на спор прыгнула на стадионе КТОВ с 5-метровой вышки. Вот это был безумный поступок, потому что я просто могла погибнуть. Но я на спор это сделала. И ничего. Ну, я хорошо плавала. Вы можете сказать неправду? Могу. Рюмка водки или бокал вина? Бокал вина. Горячая баня или теплое море? Теплое море. Во сколько лет вы первый раз поцеловались? В 14. Если вы встретитесь с Богом, что вы ему скажете? Я ему скажу, пожалуйста, будь добрее к людям. Дай им больше жизни и здоровья. И хотя бы еще 1 час в сутках добавь. И последний вопрос. Чего вам хочется в 66 лет от этой единственной жизни? Прожить подольше и с хорошим умом, чтобы
хорошее сознание было до конца жизни, учитывая вот как сейчас страдают люди Альцгеймером, деменцией. Вот я этого боюсь и хочу прожить дольше в хорошем уме. Спасибо. Вам спасибо. Это была Жанна Чекризова. Мы говорили о самом главном и интересном, о человеческой жизни. Всем добра и здоровья, берегите себя и живите, пожалуйста, долго. До свидания.